Компания молодых людей из Киевской области приехала в город Киев, где э, сняли квартиру, в которой начали распивать алкогольные напитки. После того, как алкогольные напитки закончились, двое парней, один из которых несовершеннолетний, вышли в магазин за добавкой. Проходя э, по улице, они заметили стоящий автомобиль ВАЗ-2101. Э, один из парней э, разбил стекло, и сказал несовершеннолетнему парню завести мотор. После чего они заводили данным транспортным средством. Ребята сели в автомобиль со своими друзьями и начали кататься по городу. За нарушение правил дорожного движения они были задержаны сотрудниками полиции. Также сотрудниками уголовного розыска установлено, что подозреваемые в тот же самый день совершили еще одно преступление, а именно грабеж. По данному факту начато три уголовных производства. Это угон, грабеж и вовлечение несовершеннолетнего в преступную деятельность. Сьогодні ночі ми йшли з другом, побачили автомобіль ВАЗ-2101, Копійка. Я розбив в ньому стекло, попросив друга, щоб він його заїв. Потім ми поїхали за, за друзями на квартиру, заїхали за ними, поїхали кататися. З якою метою ви це робили? покататься А сколько лет вашему товарищу? 17 лет